Всем привет! Сегодня 5 июля. Приехал на стройку. Если кто не знает, меня зовут Владимир. Вот снимаю, как я строю дом. Стараюсь выкладывать каждые 2-3 дня изменения по дому. Сегодня приехал. У нас сегодня 2 месяца, как мы начали строить. Сегодня расскажу, что мы построили. Мы залили фундамент на 1,5 метра, проложили все коммуникации, канализацию, электричество, для водопровода проложили все трубы. Фундамент у нас ленточный, 1,5 метра заглубления, плюс еще 1,5 сантиметров 70 сверху, 50 сверху. Ну, в среднем 2 метра лента получилась. И еще столбы через 2 метра. Там еще где-то сантиметров 50. Вот. Потом мы залили плиту сверху, утеплили. Залили сверху плиту 15 сантиметров. Построили первый этаж. Блок 30 сантиметров, кирпич с утеплением. И залили верхнюю плиту. Между первым и вторым этажом построили вот. Так, у нас здесь такие леса, опалубка у нас, вернее. Вот у нас лестница. Лестницу мы тоже одновременно заливали с плитой. Еще ничего не снимали. И опалубку. Так, ребята у нас занимаются заливкой барбекю. Всем привет, ребят. Привет, ребят. Сейчас подойду. Вот мы залили плиту, тоже вывели все трубы, оставили закладные под трубы для вентиляции. Тут у нас каминная труба, она будет обкладываться кирпичом. Сейчас начнем поднимать уже после обеда углы из кирпича. Надо заказывать, конечно, уже. Вот мы ждем неделю, пока пройдет. И будем вызывать кран. Нам надо кирпичик, блоки поставить на плиту. У ребят сегодня заливка идет, они уже все подготовили. Барбекюшки. Вот мы пока ждем. Пока застынет у нас плита. Вот сегодня поливали. Здесь даже лужи еще остались воды. Пойдем посмотрим, что они там делают у нас. Посмотрим. Даврон, привет. Привет, здравствуйте. Хашим, тоже привет. Как дела у вас? Нормально, хорошо. Так. Еще много заливать или нет? Все, сейчас это изделие, все, закончим. Понятно. Столбы уже залили? Игорь, столбы залили уже, да? Так, здесь. Сейчас уборочку делаем и на второй... нет, площадку делаем подъема, все вместе, подъем. На балконе площадку, чтобы ведерку поставить, все сделаем. А может быть завтра ее будем делать? Сегодня... Нет, нам кран может мешать, крану может она мешать. Она на балконе, кран туда не доедет. Сейчас подойдем Туда кран не доедет. Хотят сделать типа крана, лебедку поставить и поднимать на второй этаж ведра. Ну вот, смотрите, здесь у нас будет дверка в сарай, тоже бетончик сверху залили. По площадке посоветуйте, да. Здесь у нас будет сарайчик потом пристраиваться. Вот. Это у нас будет
столешница. Здесь будет у нас камин. Здесь вот будет газовая плита стоять. Сделали. Пеноплекс поставили. Вывели под электричество провода. Из плиты сразу. Вот здесь все проармировали. Положили сетку. Вот это будет раковина. Под раковину положили. Здесь мы пол кирпича выкладывали, чтобы у нас плита как раз лежала на кирпичах. И здесь есть такие подпорные столбы из кирпича. Здесь стоит и здесь два. Ну, здесь будут потом дверцы сделаны, то есть этого ничего не будет видно. Ну, конечно, заштукатурим столбы, то есть кирпич заштукатурим. Так, залезу, посмотрю, как мы столбы залили. Ребята, верните. Так, Акубир, надо сюда раствор доложить. Хорошо, сейчас остается, заливаю. Здрасте. Потому что в столбах не хватает по 3 сантиметра раствора где-то. Ну, сел, наверное. Добавлю, сейчас заливаю, остается. Что? Сейчас раствор остается, добавляю, говорю. Не, металла нет. Ребят, металл собирают. Приехали. Металлисты на газели. Везде шпильки стоят у нас. Тоже мы будем брус класть, прикручивать. Игорь, добавьте на столбы еще растворчик. Там по 3 сантиметра сел везде на столбах. Сейчас будем добавлять. Столик он есть, на столик. В общем, вот такая у нас красота. И трава уже выросла. Недавно косил только. Все опять зарастает. Акубир вибрирует у нас. Плиту провибрировать. Добро носит ведра. То есть уже беседка вырисовывается. Так, а сколько там? Сейчас посмотрим, сколько там метров. Раз, два, три, четыре, а сейчас есть, да, половина? И пятая на добавку. 5 ведер колонна. Раз, два, три, 5 ведер, чтобы четыре. Видно, да. Ну, колонна, да. Вот здесь тоже мы провода выбили под светильники. А, еще на колонну добавить надо. Сейчас ведро давайте. Ведро хватит. Хорошо. Да. Такой у нас, вот такая у нас столешница будет.
Сколько, сантиметров 7 получилось толщиной? Больше? 7, наверное, так где-то. 7 сантиметров. Потом плиточкой обложим. Кстати, надо вставить, как она получится. У меня такая же столешница точно и камин. Вот я вставлю, как раз покажу в видео. Ну вот такую беседку я строю. То есть это моя беседка. Здесь расположение только все зеркально. Вот мы сейчас заливали столешницу. Будет вот такая столешница. Снизу будут шкафчики под посуду, под газовый баллон. И закладные я показывал, какие будут закладные. Закладная под плиту под газовую. Ну, здесь очень хорошо там стейки жарить. Что-нибудь такое, что пахнет. Креветки. Ну, здесь вот в шкафчиках будет. Здесь газовый баллон находится. Здесь такие розеточки тоже. На столбах. Вот розетка. Вот розетка. Снизу розетка для плиты еще. У него потому что поджог идет, пьезо поджог. Ну, такой каминчик. Для шашлыка дровница снизу. И вот здесь мойка. Тоже закладная под мойку поставили там. Здесь только холодная вода и такой кран. Китайский кран, который горячую воду делает, нагревает. Ну, в принципе, удобная штука. Второй год он работает. Нормально. Будем такую точно залили такую столешницу. Обложим потом плиточкой. Все очень удобно. Мне, по крайней мере, удобно. Мебель мы тоже сами делали все. Из оставшихся досок от опалубок. Столик. Кресло. Раньше лавочки делали, но как-то, как показалось, что вот тут так удобнее кресло. Да, вот такая, ну, здесь красота. Домик будет похож. Просто без выступа, без этого. И немножко покороче.